Эти обязательства обдуманно, свободно. Много лет назад клятва Гиппократа стала их жизненным кредо. «Спаси и не навреди» – это как «Отче наш» для людей в белых халатах. Сегодня на конкурсе «Врач года» Акшай Шакляр подводит итоги их работы. В следующем году хотим расширить. У нас есть большие возможности на Казань-Экспо. И, конечно же, хочу поздравить вас с вашим профессиональным праздником. И куда без символа людей в белых халатах и символа самой награды белых цветов. В руках каждой девушки букеты, которые прямо сейчас вручат каждому медику, сидящему в зале. Пошлите. В зале малая часть из 10-тысячной армии медиков республики. Все они, не считаясь с графиком, в зной и стужу едут, идут и спешат на помощь пациентам. Одна из них – Любовь Гуслярова, 36 лет работы врачом. И просто не представляю себя в другой профессии. Похожая судьба и у мамы 5 детей Зульфии Шакировой. Она фельдшер, и на веренном ей участке нет случаев младенческой и материнской смертности. За это президент республики вручил ключи от машины. На автомобиле мы и больных возим, не считаясь своим временем. Нам надо ведь помочь. Как правило, мы видим какие-то негативные случаи, да? А вот этот конкурс, он именно показывает, сколько жизней мы спасаем. Яркий пример год назад произошел в Казанской 7-й горбольнице. Врачи сделали невозможное. Спасли человека, укушенного зеленой мамбой. Вакцины от нее в России нет. Нам давали 100% летальность, что пациент умрет, это вопрос времени. И, естественно, мы поняли, что мы на пути к победе, когда после 3 суток крайне тяжелого и нестабильного состояния пациент, в общем-то, стабилизировался. И таких случаев не один, не два, а тысячи. Все это жизни, спасенные татарстанскими врачами. В 12-й раз здесь награждают лучших в профессии. Врачом года сегодня стал завкафедрой КГМУ Энвер Богданов, легенды здравоохранения, доктор наук Ильдус Низамов. Рамиль Шайдуллин, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань.